Всем привет! Сегодня будем делать обзорчик на ксеноновые блоки, а точнее на то, как они разжигают ксеноновую лампу и сколько при этом потребляют. То есть, несмотря на то, что уже там все снимают про светодиодные лампочки, светодиодные линзы, ну, я хочу снять обзор на ксеноновые блоки. То есть, на самом деле такой информации не сильно много. Ну, как бы посмотрим, сколько там вот китайцы написали. 35 ватт а вот сколько он реально потребляет никто не знает как бы все там говорят вот блок 35 ватт а на самом деле он потребляет 40 ватт или при запуске он потребляет 100 ватт вот мы сегодня это все и посмотрим так сегодня будем тестировать несколько видов блоков новых это у нас 50 ваттный инфолайт про мощностью вот ну, я сказал уже 50 ватт Дальше будет топовый блок Infolight Expert Pro с обманкой. Дальше будет блок Xiaomi Ultra обычный, Slim 35 ваттный И 35 ваттный блок вот компания MS. Sigma Pongi. Вот такой вот. На нем наклеек нет. Съемные разъемы. 35 ватт. Это все новые блоки. И вот такая вот кучка. Это все бэушные блоки. Посмотрим, ради интереса, как они будут разжигать лампу. Лампа у нас какая-то на керамике, Название нет, по-моему это что-то Миши или что-то такое было. Люксметр зафиксировал, лампу зафиксировал, то есть оно не будет никак меняться, то есть во всех тестах всех блоков. Значит у нас люксметр показывает сейчас 12 люксов, ну 13, 13 люксов я люксметр закрыл это свет настольной лампы попадает но во время разжигания лампы диапазон я переключу на 10 множитель вот, множитель на 10 То есть, те числа которые будут здесь надо будет умножать на на 10 первый блок который я подключил я уже проверил чтобы все хорошо работало это будет у нас блок шоу ультра Всё, блок питания у меня flat pack 1500 он позволяет ток до 50 ампер подавать то есть более чем мощный блок все включаю включаю блок питания вот так включается GT power rsc кто не видел вот при запуске 58 ватт потребляет 424 ампера то есть вполне себе Нормально, адекватно разжигает лампу. Так, люксметр у меня стоит неудачно. Вот так я сделаю, чтобы было видно показания. То есть сейчас показывает 5800 люксов, грубо говоря, при запуске. И потребляет 50 ватт. Подождем минутку. Так, блок Xiaomi Ultra потребляет 43 ватта, при этом выдает лампа 5200 люксов. Запускаем блок Infolight Expert Pro, при запуске потребляет 50 с половиной ватт, то есть нету скачка в сети. 4000 то есть лампа плавно разжигается так блок infolight expert pro потребляет у нас 43 ватта при этом дает освещенность 4750 люксов так, блок у нас infolight pro 50 ватт потребляет 50 ватт все честно. При этом освещает вначале 5600-5700. Так, блок InfoLight Pro 50 Вт. Потребляет 58 Вт. При этом дает освещенность 7300 люксов. Вот, для сравнения, перед этим InfoLight Expert Pro давал 4700. Так, был блок Infolight 35 ватт при запуске потребляет 65 ватт. Подождем, пока выйдет в режим. Так, блок вышел на режим, потребляет 43 Вт. При этом дает освещенность 5000 люксов. Так, следующий блок, который мы сейчас затестируем, AMS 35 ватт Canbass. Заставочка пошла. 69-65. При этом блок 35 ваттный. Так, блок АМС, Канбас. 51 ватт потребляет. При этом на коробке написано 35 ватт. Прикольно. И разжигает он 5800. Так, только что умерла ручка у меня. Теперь будем записывать карандашом. Смотрите, теперь пойдем по БУшке. Значит, есть какой-то блок вот Mitsubishi Motors, ну типа Mitsubishi там D2S, D2R. Ну, разъем тут обычный и ну может быть его припаяли ну не знаю что это за блок короче посмотрим 35 ватт написано мощность включаем его 59 65 68 69 70 ватт при запуске потребляет Итак, так бэушный блок Mitsubishi Motors Потребляет у нас 42 ватта. И 4 800 дает по люкс-метру. Так, переходим к следующему блоку. Ну, следующий блок у нас по традиции, раз уже Mitsubishi, теперь у нас будет Made for Toyota. Похоже, та же самая штука. 35 ватт. Посмотрим как этот блок. Но они, можно сказать, идентичные. Я думаю, что просто там наклейки отличаются. Ну, сейчас мы это и посмотрим. Итак, запускаем блок, который Made for Toyota. Потребляет он 73 ватта. Вот так, блок Made for Toyota уже раскочегарился. 42 вата, ближе к 43. 42,8. Так, и дает 4,900. Так, остается у нас три загадочных блока. Вот еще один тут есть какой-то. Гуарант 35 ватт, средний по толщине. Ну, насколько я помню, вроде это неплохие блоки. Сейчас проверим. Так, запускаем Гуарант. Потребляет он, кстати, 50 ватт при запуске. То есть большого скачка нету. Стартанул приятно. Так, переставляем множитель. 4,400. 400. Ну, не супер, конечно, но подождем минуту, пускай разожжется. Так, блок БУ Гуарант Потребляет 41 ватт. И да, выдает освещенность 4600 люксов. Ну, в сегодняшнем тесте это самый меньший результат. Так, запускаем питание. 50 ватт при запуске. Вполне себе достойный пуск то есть не так что доходит до 70 ватт то есть блоки управления какие-то еще что-то может повредиться при такой мощности а здесь тоже вполне себе нормальная мощность 5700 посмотрим сейчас сколько он потребляет 48 ватт подождем минутку так, странно работает данный блок он потребляет 48 ватт но освещенность при этом очень скачет от 5400 5500 вот до 6100 и вот такой вот постоянно то есть как-то плохо он или дугу там держит Скорее всего, если вот в таком режиме лампа работает, она может выйти со строя. Так, запускаем блок No Name. Потребляет 100 ватт только что было. Вот это очень плохо. То есть при запуске реально могут вылететь предохранители. Ну, разжигает он во время запуска нормально, мощно, уверенно. Посмотрим сейчас, что будет через минуту-две. Так, потребляет данный блок 53 ватта. И освещенность дает 6700 люксов. Так, запишем результаты. 6700 люксов у нас дает загадочный мощный блок но при запуске 100 ватт это уже перебор в принципе вот результаты я думаю если будут попадаться мне новые какие-то блоки буду уже как-то опираться на вот эти данные и будем сравнивать ну на самом деле ксенон уже практически изжил себя уже большинство блогеров, ютуберов, магазинов, все уже переключаются на светодиодные лампы. Я решил сделать такое видео, чтобы уже как бы оно было, то есть это тоже информация, хотя она может уже не совсем актуальная на сегодняшний 2000, конец можно сказать 2021 года. И поэтому напоследок сейчас мы затестируем 50-ваттную лампу Infolight S1 прямо вот, вот, вот в этом месте, как вот сейчас ксеноновая горит. И посмотрим, что мощнее, ксенон или LED-лампа. Так, для теста буду использовать лампы Infolight S1, H11 цоколь. При 12 вольтах 50 ватт, при 24 вольтах 60 ватт. То есть, по идее, она должна при 13,6 потреблять больше, чем 50 ватт. Так, лампы на одной линии можно сказать почти что. Вот. Ну, Как-то вот так. Да? Нормально. Под пиво пойдет. Все, здесь у нас то же самое. В принципе, на одной высоте. Ну почти. Это что такое? О. И здесь чуть-чуть ближе. Надо же все идеально, это уже не поверит никто. Все, можно сказать, идентично стоят они вот на одной линии. Ну, собственно говоря, ксенон тоже светит, как бы и в сторону люксметра, и в мою сторону. И LED лампа. Вот половинка лампы светит на люксметр. То есть 50 на 50, как бы. Все, включаю. Надеюсь, я с полярностью угадал. Лампочки. Угадал. Так, потребляет она 56 ватт. То есть все честно. Так, и люксметр включаю. Множитель на 10. Потребляет она 14 тысяч люксов, друзья. 14 тысяч 700 люксов. А ну, короче, я думаю, на этом можно видео заканчивать. Кстати, бэушная лампочка ксеноновая была. Это ж все вот, вот, поэтому такой результат был. Так, последний шанс для ксенона. Взял новую, аж седьмую лампочку. 5000 кельвинов, ну, 4300 нет, ну... Эти лампы по тестам показывают, что пятерочка поинтереснее. 10-ваттный блок InfoLight, InfoLight не эксперта просто про. То есть вот он показал по результатам у меня 7200 люксов. Вот такая кракозя братан. Сейчас посмотрим новый ксенон, на что он способен. Плавно разжигает лампу. Так, тык, тык, так, так, ты, так, тык, так. Так, так. Так. Ну да, да, да. Похоже, ксенончик все того. вот лампа реально в два раза ярче. Возможно, у нее угол меньше, у ксенона как бы угол шире колба на 360 светит. Но все равно вот. Там сходу 14-15 дало. Здесь вот 9000. Еле-еле. 55 ватт потребляет. Новая абсолютно лампа ксеноновая. 35-ваттная лампа, которая на 50-ваттном блоке. То есть на 35-ватном блоке лампа будет светить хуже. Ну, скажем так, это все тесты, которые настольные. То есть а тесты на дороге, именно они самые правильные. Осталось с ледами побороться именно в реальных условиях. Но за настольными тестами леды все-таки выиграли в чистую. На этом все ставьте лайки подписывайтесь на мой канал до новых встреч всем пока